Добрый день, уважаемые зрители нашего канала. Рад представить вашему вниманию кованый набор для мангала, печи, камина или бани. Обязательно важный и нужный аксессуар. Бывают сделаны в разных качествах, хорошие, плохие. Наши кузнецы сделали их специально для вас с термической обработкой и с ручной работой. Давайте рассмотрим каждый элемент в отдельности. Первое — это щипцы. Важный момент щипцов, помимо того, что они сделаны декоративно, то есть в виде лепестков сами зажимчики, они сделаны из ленты. Благодаря прекрасной термической обработке щипцы всегда возвращаются в исходное состояние. Думаю, для тех, кто уже брал когда-либо щипцы, вы понимаете, что бывают такие щипцы, на которые нажимаешь, и они потом так деформированные и остаются. Нужно потом выгибать и двумя руками ими работать. В данном случае щипцы кованые сделаны таким образом, что металл всегда возвращается в исходное состояние. Ручка сделана из стержня 14 мм в диаметре. Но там вообще кубик, просто он закрученный. Также на конце ручки сделано колечко, на которое удобно подвешивать. Второй элемент — это лопатка. Лопатка тоже сделана из ручки 14-мм с коваными декорациями. На конце лопатки также есть колечко для того, чтобы можно было зацепить на вешалку. И сам совочек, размеры которого указаны в характеристиках к данному товару. Совочек сделан из листа, который тоже не гнется, не мнется. И последний элемент — это кочерга, выполнена также из ручки 14-мм с колечком. У всех, кстати, трех элементов ручка выполнена абсолютно в одном стиле, она одинаковая. Сама кочерга из 11-мм стержня прокованного. И все элементы покрыты жаропрочной краской, выдерживающей до 1000 градусов. Все сделано с душой, товар качественный, вам понравится. Спасибо вам большое за обзор, всего доброго.